простуды, ОРВИ, ОРЗ, затяжной кашель, насморк. Со всеми этими проблемами поможет вам справиться сироп «Легкое дыхание». В основе сиропа находится концентрат яблочного сока, а также исландский мох, прополис, солодка, мать и мачеха, чебрец, эхиноцея. Все это в комплексе поможет снять воспаление, смягчит слизистые и восстановит дыхание. Подходит как взрослым, так и детям. Подробнее про сироп рассказала в своей группе здоровья. Жми на ссылку и заходи.